Для партнеров случился недавно случай. Человек хотел инвестировать и не мог найти адрес. Мобильное приложение Рой Клуб сейчас есть у всех. Вот для того, чтобы вам найти адрес для инвестирования, то есть кошелек ваш, который структурный, нажимаете вот эту стрелочку «Ввести Юми». Здесь вы сверху увидите ваш адрес структурный и вариант. Ну, вы просто покупаете на Сигине, к примеру, еще как вариант, покупаете на Сигине монеты и уже сюда их инвестируете в свой кошелек.